Привет! Ко мне тут подкатила очередная шайба от KZ. Это новые беспроводные наушники SKS, и признаюсь честно, после не особо интересных Z1 Pro данные наушники я заказывать не хотел. Но по итогу мое любопытство и весьма занимательные характеристики на бумаге взяли вверх. И вот в период распродажи на Алиэкспрессе я их заказал. Обошлись они мне по цене плюс-минус $35, что по моим деньгам составляет 2600 российских рублей. Сказать, что я не был удивлен их звучанием, это не сказать ничего. По моему скромному мнению, только за свой прекрасный звук эти наушники уже заслуживают приставку Pro больше, чем предыдущая модель Z1. В принципе, своими первыми впечатлениями об этих наушниках чуть больше недели назад я делился в своей официальной группе Telegram. Мы там немного пообсуждали все это дело, и я приступил к их тестированию по полной программе. Так что если хочешь быть в курсе некоторых подробностей по какому-то устройству еще до официального обзора, то рекомендую туда подписаться. Ссылки всегда есть в описании к ролику и в прикрепленном комментарии. Ну а прямо сейчас, в ближайшие несколько минут, я расскажу тебе все подробности про эти новые наушники. Как и модель Z1 Pro, KZ SKS поставляются в простенькой упаковке, выполненной в виде выдвижного короба с цветной обложкой. Внутри нас ожидает классический комплект поставки в виде кейса с уже вставленными в него наушниками, коротеньким кабелем USB-C для зарядки и комплектом сменных амбушюр. Наконец-то я официально могу сказать, что в KZ все же научились делать нормальные насадки. Комплектные амбушюры хорошие и мне прекрасно подошли, они мягкие и удобные. Зарядный кейс выполнен из матового пластика и по форме ничем не отличается от такового в Z1 Pro, разве что только цветом. На этот раз для разнообразия я заказал наушники в таком вот серо-голубом цвете. Крышка здесь открывается по типу пудреницы с фиксацией в верхнем положении, и в таком состоянии она не болтается и не люфтит. Петля крышки пластиковая без доводчика, никаких кнопок активации и сброса наушников до заводских настроек как внутри, так и снаружи корпуса нет. Сзади вместе креплений петли расположили разъем для зарядки. Габаритные размеры корпуса по диаметру и высоте составляют 65,5 на 32 мм соответственно. Вес кейса с наушниками внутри получается 54 грамма, а без 45. Внутри между посадочными местами самих наушников расположен единственный статусный светодиод состояния. По совместительству он является индикатором уровня заряда. Емкость встроенного аккумуляторного блока 400 мАч. На самом деле, как мне показалось, это вообще тот же самый кейс, что и в Z1 Pro. Даже наушники без труда можно поменять местами и заряжать их в кейсах друг друга. Кстати, о наушниках. Как можно видеть невооруженным взглядом, по форме они никак не изменились, хотя это и так, наверное, было понятно, ведь в кейс от Z1 Pro они с легкостью поместились. Звуководы стандартно для KZ выполнены из металла и прикрыты металлической сеткой. Внутренняя сторона наушника повторяет анатомическую форму ушной раковины, а вот на внешней нанесены странные надписи «Restart». Уж не знаю к чему и что бы это все значило, но по-хорошему важен здесь не их вид, а содержимое. В отличие от Z1 Pro, в SKS поставили по два драйвера в каждый наушник. Один динамический, а второй арматурный. Тем самым перед нами предстают самые что ни на есть настоящие гибриды, какими в свое время были наушники S2 от этой же компании. Но на этот раз в KZ пошли дальше, и дабы основательно так прокачать звук, они зашарашили сюда аудиочип от Qualcomm, причем весьма свежий, QCC 3040. И могу сказать, им удалось меня удивить. Звучание в наушниках настолько потрясающее, что первые 2 часа я залип основательно. Мне хотелось слушать их больше и дольше, причем все подряд из различных жанров в шаффл-режиме из подборок моего потокового плеера. Звук настолько детализированный и чистый, что не идет ни в какое сравнение с Z1 Pro. И вот то, что мне так понравилось в прошлогодней модели S2, у них получилось приумножить и сделать еще круче. Частотная картина ровная, ничего не перемешивается и друг на друга не заползает. За верхушки и средние здесь отвечает арматурный излучатель 30019, а за басовую составляющую 10-мм динамический драйвер. Его маркировку, к сожалению, я не знаю. Данные наушники нереально громкие, поэтому я настоятельно рекомендую не поднимать громкость выше 80%. В противном случае можно быстро повредить себе слух. На самом деле даже 80% это сильно, и не каждый сможет выдержать такой уровень. Тем не менее, как обычно, я проверял весь возможный потенциал, оттого тестировал автономность на 100%. И вот мой тест на максималках выдал весьма неплохой результат в 2 часа и 44 минуты. Так что в целом, если прикинуть, при уровне ниже 80% можно точно рассчитывать на 4 часа минимум. По управлению функциями мультимедиа здесь нет абсолютно никаких изменений. Однократное касание во время воспроизведения музыки отвечает за плей-паузу, а при входящем вызове по данному действию можно на него ответить или положить трубку. Двойной этап позволит переключать треки. Направо наушники вперед, на левом назад.
Двухсекундное удержание пальца на сенсорной области вызывает голосового ассистента. Также по данному действию при входящем звонке можно его отклонить. Тройное касание переводит наушники в специальный High Performance режим с низкой задержкой. Мой игровой тест PUBG Mobile показал интервал отставания звука в 240-280 миллисекунд, что идентично по результатам и в Call of Duty Mobile. Здесь он получился ровно такой же в 240-280 миллисекунд. Но здесь мне хотелось бы отметить, что проверка проходила по интерфейсу Bluetooth 5.1 на телефоне Poco X3 NFC. Возможно, с более современным модулем 5.2, что установлен в наушниках, эти показатели будут намного лучше. С YouTube, как и в большинстве последних моделей беспроводных наушников, проблем никаких. При просмотре роликов звук от видеоряда на слух не отстает, смотреть видео можно с комфортом. В новых наушниках KZ SKS заявлена функция шумоподавления во время телефонных разговоров. И вот признаюсь честно, когда я послушал то, что я записал на предварительном тесте в закрытой машине, то даже слегка удивился. Работа микрофона в таких условиях прям очень порадовала, но с появлением посторонних шумов моя радость мгновенно улетучилась, впрочем, как и шумодав из наушников. В общем, сейчас я предлагаю тебе самостоятельно послушать, как здесь работают микрофоны. Проверяем работу микрофонов в наушниках KZ SKS. Вот таким образом они звучат в закрытой машине. Я сейчас по традиции открываю окна, запускаю сюда в салон ветер, с двух сторон не задувает. И, собственно, можно послушать, как отрабатывают шумодавы, при каком сценарии использования этих наушников. Вот как-то так. Ну и по традиции второй тест с печкой. Я сейчас выкручиваю ее на максимум, уже выкрутил. В салоне через 5 секунд появится очень много шума, достаточное количество, в принципе, чтобы проверить шумодавы. И искусственно вот мы создали сейчас шум, его максимум здесь в салоне. Сейчас включу этот шум, вот так вот он работает. И слушаем, как отрабатывают шумодавы. При таком сценарии использования, допустим, если ты будешь обогреваться в машине зимой на полную и захочешь с кем-то поговорить по вот этим вот классным наушникам. Вот как-то так все работает. Ну вот так работают микрофоны в наушниках KZ SKS в тихом парке, то есть машины здесь не ездят, рядом вот детская площадка. Ну по-хорошему здесь ветерок такой небольшой есть, поэтому в принципе можно проверить, как отрабатывают шумодавы, которых в этих наушниках как случилось, что нет. На самом деле я уже послушал предыдущие тесты и могу сказать, что реально в этих наушниках нет шумодавов вообще от слова совсем. То есть они ловят все звуки вокруг. То есть в помещении по ним можно разговаривать, в тихом помещении, в комнате нормально. Но по сути как бы больше ни для чего они не годятся. На улице даже легкий ветерок, вот сейчас ты можешь слышать, они ловят. И ловят, и меня, скорее всего, сейчас не особо слышно. В общем, какие-то такие микрофоны не очень хорошие, мне они не особо понравились, но тем не менее, в принципе, за звук, наверное, я их похвалю, потому что они действительно классно звучат. Ну вот как-то так. Подключение наушников к смартфону происходит по изъятию их из кейса. Главного в паре нет, отчего каждым из них можно пользоваться по отдельности. В силу своей удобной формы, как и в случае со всеми наушниками от KZ, носить модель SKS в ушах долгое время никакого дискомфорта не доставляет. По стабильности связи в связке с моим смартфоном Poco X3 NFC никаких обрывов и зависаний я не ловил. На улице, в общественных местах и в местах скопления большого количества людей, а также в домашних условиях полет отличный. Заявленные расстояния они держат спокойно, без отвалов. Ну и подводя некий итог, могу сказать, что лично я остался в полном восторге от звучания в этих наушниках. Единственное, что на этот раз я считаю огромнейшим минусом, это микрофоны. Во всем остальном же наушники хороши. И вот если тебе нужен отличный, детализированный и сочный звук, а разговаривать ты по наушникам планируешь только в помещении или там, где нет сильного шума, то KZ SKS тебя точно равнодушным не оставят. В плане звука они однозначно лучше модели Z1 Pro. И если уж выбирать из этих двух, то лучше купить SKS. Но в любом случае, окончательный выбор остается, как всегда, только за тобой. И я же постарался максимально подробно тебе сегодня рассказать все про эту новинку. Спасибо тебе за просмотр, отдельно буду благодарен за лайк и комментарий, и увидимся с тобой уже в следующем моем видео. Пока-пока.